друзья, у нас сработочка. Что-то сидит на той стороне, ребята. Не подниму я ее. Все. Это уже зачетный окушок. 25 копеек стоит. Как же нам ее достать? Вот он. Еще окушок. Ой, подрастай. Привет, друзья, гости, подписчики канала. Вот наступил ноябрь. И мы с вами ждем перволедья. А лед никак не замерзает. И значит, мы что будем делать? Ловить по открытой воде. Может, перволедия не будет у нас до Нового года. В Якутии уже ловят, выкладывают. А мы ждем. Сегодня будем ловить в городе Мосальск, на моей малой родине. Будем ловить на кружки и на спиннинг. На спиннинг упор сделаем на джиг. Чуть попозже брат подъедет. Думали, мы уже закрылись. 2 недели назад мы здесь ловили. Неплохо отловились. В конце видео будет ссылочка, посмотрите. Ну, сейчас поплывем, кружки там расставим. И в другой части озера расставим. Ну, все, расставимся, будут переворотики. Включимся, посмотрим, кто выиграет сегодня, кружки или джиг. Ну все, поехали. Погода на улице отличная. Плюс 2 градуса. Вчера утром было минус 8. Пошел за живцами. В бочке у меня плавают. Лед сантиметров 5 в бочке замерз. Но на озере даже закраины не стали нигде. Завтра передают плюс 5. Послезавтра плюс 7. Потом плюс 10. И опять вчера по новостям сказали, ждем температурных рекордов. Я думал, уже в том году мы закрывались на этом озере. Победил у нас джиг. Позатом, в том году брат хорошую щуку поймал. Позатом тоже поймали мы. Тоже на ноябрьские праздники постоянно закрываемся. Но в этом году не знаю. По погоде может еще и не закрытие сегодня у нас. Я ставлю окружные кружки. Потому что за такими гоняться потом долго. Кому интересно, подписывайтесь на канал, ставим лайки, смотрим видео, другие еще. В этом году нормально на кружки мы половили. Ну все, ждем переворотов или поклевки на спиннинг. Так, друзья, что-то клюнуло у нас небольшое. Ух ты! А это уже зачетный окушок. Вот такой зачетненький. Уже жаряночный. Позарился. О, какой хороший. Ну ладно, с первой рыбкой. Джиг выигрывает. Ловим дальше. Так, друзья, кружки простояли 2 часа. Тишина. Что-то не нравится. Ветерочек чуть усилился. Ну ладно, может к обеду выход будет. Ждем, пока плывем спиннинг кидать. У нас первая долгожданная сработочка. Сейчас посмотрим. Кружочек чуть в сторону поплыл. Подождали мы минут 5. Должна уже заглотить, если взяла. Сейчас потихонечку подплывем. Посмотрим, что там сработало. Так, вот он наш переворотик. Ну, пока поплыл. Ага. Леска. Что-то бьется. О, и это все, что мог. Вот он, щупарик маленький попался нам. Карасят выплюнул. Ну, сейчас будем освобождать. Ну ладно, с первой рыбкой. Вот он, шнурок. Так, безболезненно освободили. Еле-еле засекся там. Плыви, подрастай.
Ладно. Одна рыбка есть. Продолжаем рыбалку. Так, на спиннинг одного окушка и одного на кружок. Ничья пока. Так, друзья, поставили колебалку за 15 копеек. Что-то прицепилось. Окушок, что не особо сильно бьет. Вот, хороший-то окушочек. Еще окушка взяли. Окунята неплохие, поклевывают. О, окунюха. Жиряночный. О, отлично. Нашли стаю окуней, наверное, мы. Это, мне кажется, еще лучше. Может, щупарь? Да не, вроде щупарь бы выскочил уже. Ай, с травой просто. Ох ты. Третий окушок за сегодня. Берут-то хорошо. О, окуневый. Ладно, я уже домой хотел собираться. Покидаюсь еще. Еще что? Сидит, ага. Что-то бьется. Еще окушок. Это ж покрупнее тех. Вот. Иди сюда. Такие окушки поклевывают, отличные. Так, работает сегодня у нас по окуню блесна 15 грамм. Сенеж 25 копеек стоит. СССРовская. По окуню отрабатывает. Ладно, еще покидаемся. Может, еще что клюнет. Ну что, друзья, по сегодняшней рыбалке. Поймали щупаря на кружке. Один переворот всего был. 4 окушка. Больше не хочет клевать. Время уже к 2 часам подходит. Кружки оставляем на ночь. Завтра еще приедем. Закрываться завтра будем уже на этом озере. Ну все, до включения. Завтра что-нибудь клюнет. Привет, друзья. Вот наступило утро второго дня. Погода сильно поменялась. Потеплело. На улице где-то градусов 7 тепла. Очень сильный ветер. Какой-то южный. Или юго-восточный. Что на юг переворачивает. Вот знаменитый спиннингист подтянулся. Сейчас посмотрим. Он на джиг будет. Я сейчас кружки проверю. Всю ночь простояли. Ну не знаю. Вчера с 2 часов вот кружки стоят. Вчера плохо было, сами видели. Сейчас посмотрим. До обеда оставим еще. Может будет выход щуки. Ну что, лодки накачаны. Все приподготовлено. Поехали. Вот подплыли. Вижу, вроде вон один переворот есть. Такая сильная волна, что я даже толком их и не вижу. Кружков. Вот 2 вижу, больше не вижу. То ли уперла куда щука. Но ветерочек сильный, конечно. Сейчас неудобно немножко будет. Ладно, сейчас мы будем груз кидать и проверять уже. Оставим, еще утро отстоят. Ладно, будет что-нибудь интересное, включимся. Так, друзья, у нас сработочка. Ну, не знаю, что на месте кружок остался. Сейчас ветер очень сильный. Не могу заикариться толком. Вот наша сработочка. Размотана на всю. Не знаю, что-то... Какой-то зацеп полумертвый.
Вроде не было здесь корях. Не пойму. Коряга, елки. Бурлить начинает. Ай, ты елки. Одна сработка и то зацеп. Может, за траву так закрутила. Да. Невезуха сегодня. Угу. О, по коряге. Не подниму я ее, все. Что-то было. Что-то было. А вот и коряшка тут лежит. Может, я ее и достану как-нибудь. Ну-ка, под сачиком сейчас. Коряга это или трава? Не понимаю. Вроде трава. Ну хрен, за эту траву сейчас вокруг. Давай. Не могу, все. Да. Что обрывается. О. Да, по коряге. Идет лескать по чуть. Как же нам ее достать? Никто не подскажет. Как же нам ее достать? Давай, рвись. Так, трава это была. Ну, что-то сидит на той стороне, ребята. Не вижу. Вот он. Ой, тихо. Такая. Наградил нас морской царь такой килограммушечкой. Ну, это ничего. Не зря простояли. Напутала она тут, конечно. Вот она наша щучка. Отличная. Ладно. Одну взяли. Поехали дальше. Ну что, друзья, одну щучку поймали. Думал снимать кружки, но еще на часочек на полтора оставлю. Утро отстоят, карасей заменил. Ветер ужас вообще, сдувает аж. Не могу плыть против ветра. Там еще в коряжнике парочку стоит. Сейчас пойдем их посмотрим. Ну и до переворота. Щучку взвесим, я думаю, где-то килограммчика она весит. Ладно, будет что, включаемся. Так, друзья, у нас сработочка. И кружочек вроде бы даже плывет. Сейчас ветер, не пойму я. Плывет он или не плывет. Да, вроде есть движение у кружка. В траве подтянулся. Леска на всю вымотана. Сейчас на якорь станем, покажем все. Так, на якорь стали. Вот сработочка наша. Так, в траву увела. Что-то ничего, наверное, там нету. Пусто, ага, уже обдергануло. Угу, холостая. А карась побит весь вообще.
Да, не сильно-то он и побит, конечно. Вот он. Одна сработочка. Да, будем помаленечку сниматься. Что-то щуке не нравится. Вроде уже ноябрь, потеплело. Не хочет клевать. Ну что делать? Свою щуку поймали мы. Хватит. О, ветер. Ужас вообще. Еле догрел. Ну что, друзья, по сегодняшней рыбалке. Ловили сегодня мы на огруженные кружки. Такие. Поймали сколько? Двух. Одну маленькую щучку отпустили. Одну где-то на килограмм. Ну что, спасибо этому озеру. Теперь, наверное, увидимся здесь уже на Перволедье. Сейчас взвесим щучку, что поймали. Вот он, наш утренний улов. Так. По нолям. Что там у нас? Это килограммовка должна быть где-то. Я так плюс-минус 100 грамм ошибаюсь, бывает. Так, что у нас тут? Кило 85. Ну, нормально. Щучка наша. Ну что, всем, кому понравилось видео, ставим палец вверх, подписываемся на канал. Всем нихуя шуи и удачи. Пока. Увидимся на Перволедье.